Я в самой тихой станции метро. Никого. Пытаюсь найти выход. Это, пожалуй, самая тихая станция метро в Санкт-Петербурге. Никого нету. Все очень тихо. Вон какое пустое место. Он, наконец, нашел выход. Это, как вы догадались, станция метро «Зенит». Так, прохода нету, закрыт проход. На берег Минского залива. Ну что же. Попробуем. Пойдем в парк, Приморский парк Победы. В прошлый раз я обходил с левой стороны этот стадион. Сегодня пойду обходить направо. Так, тут какая-то площадка с аттракционами, но она закрыта. Идем дальше гуляем. Я иду в сторону Малой Невы. Сейчас попробую выйти на набережную. Вот. А вот и набережная. И там, судя по черным парусам, пираты катаются. Да. Несколько пиратских судов ходят под мостом западного скоростного диаметра. Вот. Ну, дальше вот так выглядит набережная с этими пиратскими суднами. Там, смотрю, еще какое-то странное судно едет, похоже на какую-то рыбу. Ну что, пойду по набережной Невки. Где-то там, вон, на нас надвигаются вот такая черная туча. Будет снег. Ладно. Идем в сторону голубого неба. Есть какой-то пешеходный мост, но вход в него закрыт. На той стороне стоит инопланетный корабль. Но к нему не подойти, тут забор. Иду к парку. Тут вдоль уже Невки, Малой Невы и Малой Невки. Какой-то садик, кадрик. Пошли, посмотрим, что это такое тут есть. Сильный ветер. Вон. И уже пошел группа снега синява цепится. А
А тут какие-то странные сооружения. Да, в такую погоду по набережной гулять скучно и холодно. Пошел снег. В такую погоду хочется забиться в какую-нибудь норку. И как в парк пойдем. Можно взять на прокат вот такие телеги. Видишь, телег тут много. Одно единственное место, куда можно спрятаться, вот такая огромная очередь. Ага. Я тут был как-то. Ладно, пойду дальше. Вот, дошел до парка. Пошел в парк. Все, черная туча пролетела. Вышло солнышко. Вон, цветочки сразу полезли в парке. Вот. Чем нравится мне этот парк, тут можно ходить по газонам, лежать на траве, кормить разных животных. Не парк, а загляденье. Вон цветочки везде растут. Ладно. Вот там пруд с лебедями, но мы там в прошлый раз были. Пойдем сегодня вот тут, по этой аллейке. Впереди Южный пруд, так тут пруд называется. Пошли прям. Вон. Белки, птицы. Куда-то утки все улетели. Нет, они сидят и тут греются в траве. Я слышу звуки фонтана. Пошли смотреть фонтан. И вообще рядом с фонтаном явка, прохладно и сыро. Так. Вот местные чайки. Не боятся ноги промочить. Ну ладно, каркайте себе. Пошли.
Они за мной пошли. Сейчас будем кормить этих чаек. Я положил печеньку ему. Вот. Полетело. А сами довольны. Ну а теперь пройдем вот тут. По этим аллеям. Мы ведь кофе попьем. Так, цену посмотрим, что в этих вагончиках есть. Пышки. 4 штуки 250 рублей. Почти в 4 раза больше, чем в соседнем Табаково. Да, идем дальше гулять. И опять налетела туча, пошел снег, хочется куда-то спрятаться. Он нашел место. И можно в непогоду посидеть. Вон, а там-то какой. Вон, противная погода. А тут вон белочки скачут. Что-то там едят. Там за деревьями пурга, а тут так хорошо. Там снежок. Вон сильный ветер. Буду ждать, когда погода исправится. Боюсь, это надолго. Ладно. Вылезаю из этих теплых, красивых. Пойду гулять. Ой, как тут снег идет. Как тут противно. Ах. Тут цветочки красивые, поля в лесах. Еще одно место, где можно укрыться, нашел. Ух ты! Фу! Вот отсюда и можно наблюдать за цветами, как они растут. Да, боюсь я конца этого снегопада не дождусь. Я знаю, вот там есть местечко, где можно укрыться. Вот, дошел до японского фонарика, а тут уже цветущая сакура.
идет снег, цветет сакура. Вот, пойдем-ка, вон там есть навес, где может спрятаться. Вот сюда я шел, чтобы спрятаться от непогоды. Сажусь вот на это кресло и наблюдаю за сакурой. Пока шел сюда, снег кончился, небо опять голубое, скоро выйдет солнышко. Но там все мокрое. Сегодня вместо кофе напитки. Солнышко вышло и осветило и пруд, и сакуру. И вон там какие-то хомяки подстарались. Ладно, пошли гулять дальше. Пока опять пурга не прилетела. Вот еще две стоят по попрошайки. Сейчас покормлю их. Ну, хотите, берите печеньку. Оп, тебе тоже дать? Еще дам. На тебе. Вот выход из парка. Там уже метро. Ну вот, я уже около метро. Здесь я с вами прощаюсь. Желаю, как обычно, всего хорошего. Ну что же, пока-пока. Я пошел домой.